Неожиданно получилось? но ну, вообще, да, очень неожиданно. Вот ну, в принципе, у нас не так много футболистов, которые могут выйти и играть. Еще из этих, которые могут, не играл а которые могут где-то зацепиться впереди за мяч и подождать, когда к нему подойдет подмога и как-то шла я до этого. Более-менее можно было терпеть. сегодня игры не было вообще. Хотя поначалу команда Нива, они как были бы можно сказать, были в ожидании того, что мы начнем атаковать, где-то начинали чуть ошибаться, и можно было воспользоваться бы этим, забить быстрый гол. Ну, а дальше, я думаю, ребята завелись, плюс болельщики, ультра, я думаю, по крайней мере, на это рассчитывали, что ну, даже в страшном сне такого не могло присниться, как получилось сегодня. Ну, перекладывают сейчас вину сюда на Ну, понятно, что сделал ошибку, сделал потом не одну, две одинаковые ошибки, я думаю, такого. Истории футбола не было, что два раза подряд одинаковые голы. Ну, дальше понятно, что игра не пошла, начали ошибаться. Ну, играли примерно две равные команды. Но сегодня не повезло. Очень как бы грустно в том плане, в принципе, другого. Я не ожидал, что мы сейчас начнем на всех выигрывать, вот, выиграть очки. Понятно, что так сложились обстоятельства у нас. Николаю в команде, около команды. Что сейчас кого-то винить, ну, сказать, что тренеры плохие. Сложно, потому что очень маленький период времени и команда не Дальше что были плохие тренеры до нас, тоже нельзя, потому что тоже у них не было возможности набирать футболистов и готовить их к чемпионату. Руководство, и все, что могло, все делало для того, чтобы сохранить его. Поэтому, я думаю, мы ну, маем то, что маем, и из этой ситуации, через этот позор надо терпеть и набраться сил пройти, потому что мы знаем, какие нас игры ждут, команды, с которыми мы будем играть на голову, на две сильнее нас. И даже, видите, самоотдача, желание играть, биться и что-то сделать, оно в данном случае там, данной команде оно не помогает. Когда не хватает мастерства, когда не хватает э, какого-то опыта игры в первой лиге команды, ну, очень сложно. Много говорим, много объясняем, иногда даже больше, потому что есть футболисты, которые не прошли по большому счету даже коллективов из культуры. Я уже не говорю за вторую лигу. И понятно, что в первой лиге играть ну, не так просто. Можно сыграть одну игру, где-то на сборе с командой в первой лиги победить. Но войти в чемпионат и набирать очки это просто нереально. Ну вот как бы. Пожалуйста, вопросы.